В нашем канале есть несколько роликов о том, каким должен быть завтрак. Но многие зрители пишут о своем завтраке, спрашивают, правильный ли он у них. Другие пишут о том, что они вообще не завтракают, а третьи пишут о том, что завтрак не важен или вообще даже вреден. Но на самом деле вредно не завтракать. Поэтому мы решили снять ролик о том, почему завтрак важнейший прием пищи. И что будет, если не завтракать? Посмотрите до конца, чтобы не пропустить список из 5 продуктов, которые нельзя есть на завтрак. Каким должен быть полезный завтрак? Полезный завтрак должен быть сбалансированным, питательным и включать продукты из различных групп. Вот несколько советов, как составить полезный завтрак. Белки, белковые продукты помогают поддерживать чувство сытости. Можно включить яйца, нежирный йогурт, творог или орехи. Углеводы, отдавайте предпочтение сложным углеводам, таким как овсянка, цельнозерновой хлеб или фрукты. Они медленно усваиваются и обеспечивают длительное ощущение сытости. Фрукты и овощи, свежие фрукты или овощи добавляют витамины, минералы и клетчатку. Это могут быть бананы, ягоды, яблоки или шпинат. Жиры, полезные жиры, такие как авокадо, оливковое масло или орехи, помогают улучшить усвоение питательных веществ и поддерживают здоровье сердца. Гидратация. Не забывайте пить воду или травяной чай, чтобы поддерживать уровень гидратации. Пример здорового завтрака. Омлет из 2-3 яиц с овощами, помидоры, шпинат и кусочек цельнозернового хлеба. Каша из овсянки с добавлением ягод и орехов. Творог с медом и свежими фруктами. Старайтесь избегать чрезмерного количества сахара и переработанных продуктов. Сбалансированный завтрак поможет вам зарядиться энергией на весь день. Самые вредные завтраки. Некоторые завтраки могут быть вредными для здоровья из-за высокого содержания сахара, соли, искусственных добавок или недостатка питательных веществ. Вот несколько примеров таких завтраков. Сладкие хлопья с сахаром. Многие готовые завтраки, особенно сладкие хлопья, могут содержать большое количество добавленного сахара и мало клетчатки. Пончики и сладкая выпечка. Пончики, круассаны и другие мучные изделия могут содержать много сахара и насыщенных жиров. Фастфуд, завтраки, такие как яйца с беконом, сэндвичи с колбасой и картофель фри, часто содержат высокое количество калорий, жиров и соли. Сладкие йогурты, йогурты с добавлением сахара и ароматизаторов часто имеют высокое содержание сахара и могут быть менее полезными, чем обычные греческие или натуральные йогурты. Кофе с сахаром и сливками. Завтраки с высоким содержанием сладких напитков также могут ухудшить общее состояние здоровья, если они содержат много сахара и калорий. Пакетированные завтраки. Многие готовые завтраки, такие как тосты с джемом или мюсли-бары, могут содержать добавленный сахар и искусственные ингредиенты. Для более здорового завтрака лучше выбирать цельнозерновые продукты, богатые белком и клетчаткой, например, овсянку, яйца, натуральный йогурт и свежие фрукты или овощи. Свежевыжатые соки и фруктовые смузи могут быть полезными, но имеют и некоторые недостатки. Вот основные моменты, на которые стоит обратить внимание. Вред и недостатки свежевыжатых соков. Высокий уровень сахара. Свежевыжатые соки часто содержат много натурального сахара, особенно если они сделаны из сладких фруктов. Это может привести к резкому повышению уровня сахара в крови. Потеря клетчатки. При отжатии сока большая часть клетчатки теряется. Клетчатка важна для пищеварения и способствует чувству сытости. Меньше питательных веществ. Хотя в свежевыжатых соках есть витамины и минералы, при отжатии могут теряться некоторые фитонутриенты и антиоксиданты, содержащиеся в кожуре и мякоти плодов. Калорийность. Употребление только сока может привести к избытку калорий, особенно если вы пьете большие порции. Это может способствовать увеличению веса. Вред и недостатки фруктовых смузи. Тоже высокий уровень сахара. Хотя смузи содержат больше клетчатки, они также могут быть высокими по содержанию сахара, особенно если в них добавлено много фруктов. Калорийность. Смузи может быть калорийным, особенно если добавляются орехи, семена, мед или йогурт. Это может привести к тому, что вы получите больше калорий, чем задумывали. Пропуск жиров и белков. Если смузи состоит только из фруктов, он может не доставлять необходимых белков и жиров, что делает завтрак менее сбалансированным. Рекомендации: если вы любите свежевыжатые соки или смузи, старайтесь добавлять в них овощи, чтобы снизить уровень сахара, и используйте разнообразие ингредиентов. Сочетайте смузи с источниками белка, например, протеином, греческим йогуртом, и полезными жирами, например, авокадо, орехи. Пейте смузи в умеренных количествах и комбинируйте их с другими здоровыми продуктами, чтобы обеспечить разнообразие и сбалансированность питания.
Таким образом, свежевыжатые соки и смузи могут быть частью здорового завтрака, если их употреблять с учетом вышеупомянутых рекомендаций. Манная каша. Манная каша – популярное и привычное блюдо на завтрак, но у нее есть и некоторые недостатки. Вот основные моменты, которые стоит учитывать при употреблении манной каши. Высокий гликемический индекс. ГИ. Манная каша имеет относительно высокий гликемический индекс, что может привести к резкому повышению уровня сахара в крови. Это может вызывать внезапные колебания энергии и чувство голода через короткое время после еды. Низкое содержание клетчатки. Манная крупа содержит мало клетчатки, что делает ее менее полезной для пищеварения. Клетчатка необходима для нормализации работы кишечника и поддержания чувства сытости. Недостаток питательных веществ. Манная каша содержит в основном углеводы и довольно мало белка, витаминов и минералов. Она может не обеспечивать все необходимые организму питательные вещества, особенно если есть склонность к одностороннему питанию. Глютен. Манная каша изготавливается из пшеницы, поэтому она не подходит для людей с непереносимостью глютена или целиакией. Риск набора веса. Из-за высокого содержания углеводов и низкого содержания клетчатки манная каша может способствовать перееданию, если ее есть в больших количествах без добавления других ингредиентов. Рекомендации: если вы любите манную кашу, старайтесь комбинировать ее с источниками белка, например, добавив туда орехи, семена или йогурт, и фруктами или ягодами для повышения питательной ценности. Также можно рассмотреть альтернативные каши, такие как овсянка, гречневая крупа или квинау, которые содержат больше клетчатки и питательных веществ. Употребление манной каши в умеренных количествах не приведет к существенному вреду, но важно учитывать общую сбалансированность рациона. В конечном счете, манная каша может быть частью разнообразного питания, если ее употреблять с учетом этих рекомендаций. Отсутствие завтрака. Действительно, отсутствие завтрака может негативно повлиять на здоровье и общее самочувствие. Вот несколько причин, почему завтрак важен и как его отсутствие может быть вредным. Причины, почему завтрак важен: запуск обмена веществ. Завтрак помогает разбудить метаболизм после ночного сна. Это способствует более эффективному сжиганию калорий в течение дня. Энергия для дня. Завтрак дает необходимую энергию, чтобы начать день. Пропустив завтрак, вы можете чувствовать себя уставшим и вялым. Улучшение концентрации. Завтрак помогает улучшить когнитивные функции, такие как внимание и память. Это особенно важно для студентов и людей, работающих в интеллектуальных сферах. Контроль аппетита. Завтрак помогает контролировать чувство голода в течение дня. Пропуская его, вы можете чувствовать голод ближе к обеду, что может привести к перееданию. Поддержка здоровья. Регулярное употребление завтрака ассоциируется с лучшими показателями здоровья, включая более низкий риск ожирения, диабета и сердечно-сосудистых заболеваний. Вред отсутствия завтрака. Повышенный риск переедания. Исследования показывают, что люди, которые пропускают завтрак, могут иметь тенденцию к более высокому потреблению калорий в следующий прием пищи. Проблемы с концентрацией. Отсутствие завтрака часто приводит к снижению продуктивности и затруднениям с фокусировкой. Негативное влияние на настроение. Некоторые люди могут испытывать раздражительность или низкое настроение из-за недостатка энергии и питательных веществ. При выборе завтрака важно учитывать не только вкус, но и его влияние на здоровье. Например, овсянка, приготовленная на воде или молоке, является отличным вариантом благодаря высокому содержанию клетчатки, что способствует чувству сытости на длительный срок. Добавление свежих ягод, орехов или меда не только улучшит вкус, но и усилит питательную ценность этого блюда. Также стоит обратить внимание на яйца, которые содержат качественный белок и полезные жиры. Приготовленные на пару или вареные, они создадут отличное начало дня, благодаря способности поддерживать уровень энергии. В сочетании с овощами, такими как шпинат или помидоры, завтраки на основе яиц станут еще более питательными. Натуральный йогурт без добавления сахара – отличный источник пробиотиков и кальция. Он может служить основой для завтраков с добавлением свежих фруктов или семян, что сделает его еще более полезным и вкусным. Таким образом, выбирая более здоровые альтернативы, можно значительно улучшить общее состояние здоровья и уровень энергии на протяжении дня. Вот 5 вкусных и полезных вариантов завтрака. Овсянка с фруктами и орехами. Приготовьте овсянку на молоке или воде, добавьте нарезанные фрукты, например банан или ягоды, и немного орехов или семян для кранч. Но есть маленький минус: овсяную кашу нельзя есть постоянно, поскольку она содержит фитиновую кислоту, которая будет блокировать усвоение кальция.
Яичный омлет с овощами, взбейте яйца и добавьте нарезанные овощи, шпинат, помидоры, перец. Можно также добавить нежирный сыр для вкуса. Подавайте с цельнозерновым хлебом. Греческий йогурт с медом и семенами. Наполните миску греческим йогуртом, добавьте ложку меда, щепотку корицы и посыпьте семенами, например, семенами чиа или льна и свежими фруктами. Смузи на основе шпината. Сделайте смузи из свежих листьев шпината, банана, йогурта или молока и немного семян. Это полезный и вкусный вариант для быстрого завтрака. Тост с авокадо и яйцом. Разомните авокадо и поместите его на цельнозерновой тост. Сверху добавьте вареное или пашот яйцо. Посыпьте солью, перцем и красным перцем для остроты. Хотя некоторые люди предпочитают не завтракать, для большинства рекомендуется включать в свой рацион сбалансированный завтрак. Если вы не голодны сразу после пробуждения, можно начать с чего-то легкого, например, фрукта или йогурта, и постепенно развивать привычку завтрака в своем распорядке дня. Это поможет поддерживать энергию и здоровье в течение всего дня. Будьте здоровы!